Всем доброго времени суток. Вы на канале «Ну что, свяжем?» Я Оля, мой канал об узорах крючком. Рада приветствовать новичков, гостей на своем канале, также своих постоянных зрителей, подписчиков, подписчиц, мастеров, мастериц. Я сегодня к вам с ниточками, с которыми мы уже давно работали, и с новым узорчиком. И сегодня я хочу вам показать узорчик для бактуса. Бактус такая треугольная асимметричная шаль. Итак, вы в свою очередь берете любые ниточки. Так, я показываю узорчик, а пряжа может быть совершенно любая. И я в свою очередь рассказываю ниточка, с которыми буду работать сегодня я. Итак, Alize Baby Wool называются ниточки. Смотрите, видите, Wool and Bamboo. Что это значит? Это значит, что в составе ниточек, смотрим, ниточки в 50 граммах находятся 175 метров. По составу, смотрите, 40% это шерсть, 40% это акрил и 20% бамбук. Очень интересное сочетание, очень мягкая ниточка. И нам здесь советует производитель, говорит, берите крючок, смотрите, вот, от единички до троечки. Так, я беру троечку, я данную пряжу вязала троечкой, в принципе, меня все устроило, у меня будет сегодня троечка. Вы точно так же изучаете свою пряжу, подбираете крючок, чтобы у вас все получилось. И пока я не забыла, я хочу вам сказать номер цвета. Видите, цвет получается батик, цвет 7254. Он получается у нас будет от белого до нежно-сиреневого, потом переходить будет более темный сиреневый, а потом обратно будет возвращаться точно так же светло-сиреневый, белый и так далее. Давайте посмотрим, как будет в узорчике ложиться данная ниточка. Ну что, свяжем? Так. Давайте начнем с вами с кольца амигуруми. Вот так вот сделаем. Раз, намотаем на палец. Так. Теперь, смотрите, вводим крючок в наше колечко, вытягиваем ниточку. Так. И получается вот в это колечко сейчас будем провязывать столбики без накида. Для начала воздушная петелька. В колечко, вот видите, нырнули и провязали столбик без накида. Раз. Еще раз нырнули. Провязали столбик без накида 2. Теперь мы можем колечко наше затянуть. Так. В дальнейшем этот кончик спрячем. Дальше наша задача какая? Смотрите. Воздушная петелька, поворот. Будьте здесь внимательны. Так. И сюда же, в верхушку этого же столбика, мы провязываем столбик без накида. Раз. Вот верхушка следующего столбика нашего. Мы туда провязывать будем 2 столбика без накида. Понятно? То есть будем увеличивать наш уголочек. Раз столбик без накида. И опять сюда же мы вернулись и провязали 2 столбик без накида. Опять воздушная петелька. Пока просто повторяйте. Поворот. Так. И смотрите внимательно. Мы делаем еще одну воздушную петельку. А теперь будем провязывать вот эти вот 2 столбика. Раз. Столбик без накида. 2. Столбик без накида. Далее, смотрите, воздушная петелька. Поворот. Сюда же, в этот же столбик, столбик без накида. Раз. В следующий столбик, столбик без накида. 2. И вот там, где у нас была воздушная петелька, да, вот ныряем в арочку, столбик без накида 3. И вот в последнюю воздушную петельку, которую мы делали, как бы петелька подъема, в нее нырнули, провязали столбик без накида 4. То есть у нас потихонечку начинает расширяться вверх наш треугольничек. Дальше смотрите. Воздушная петелька, поворот. Опять еще одна воздушная петелька. И вот у нас 3 столбика. Раз, 2, 3. Вот мы эти столбики провязываем. Столбик без накида. Раз. Столбик без накида. 2. Столбик без накида. 3. То есть, если внимательно посмотреть, то один краешек у нас будет ровный, а другой краешек у нас будет расширяться. Угу. Дальше. Опять воздушная петелька. Поворот. Сюда же столбик без накида. Раз. Следующий столбик, столбик без накида 2. Следующий столбик, столбик без накида 3. И вот там, где у нас были 2 воздушные петельки, помните, да? Мы сюда будем провязывать 2 столбика без накида. Раз. И сюда же 2. Воздушная петелька, поворот.
опять воздушная петелька. И вот наши столбики стоят. Раз, два, три, четыре. Вот в них провязываем столбики без накида. Раз, следующий, два, следующий, три, следующий, четыре. Угу. Воздушная петелька. Возвращаемся обратно. Сюда же вначале мы провязываем столбик без накида. Раз, раз, два, три наших столбика. И там, где были воздушные петельки, здесь провязываем 2 столбика. Так? Итак, раз, столбик без накида, 2, столбик без накида, 3, столбик без накида. И в арочку вот в эту из 2 воздушных петелек 2 столбика. Раз, 2. То есть вот именно на этом этапе мы с вами увеличиваем наш краешек. Опять воздушная петелька, поворот, воздушная петелька. И вот идем по нашим столбикам. Раз, два, три, четыре, 5. Провязываем. Раз, два, три, 4, 5. Угу. Видите, вот этот краешек ровный у нас, а здесь идут постоянно прибавки. То есть получается, мы сейчас возвращаемся, и когда будем возвращаться, вот в этой арочке из воздушных петелек мы будем провязывать с вами 2 столбика без накида. Итак, воздушная петелька, поворот. Сюда же провязываем столбик без накида. Так, шагаем по нашим столбикам. Раз, два, три, 4. А вот в арочку провязываем 2 столбика. Раз, два, 3, 4. И вот там, где у нас 2 воздушные петельки, мы в эту арочку будем провязывать 2 столбика без накида. Раз, и сюда же 2. Вот такая вот интересная, аккуратная, тоненькая работа, да, но в итоге получается очень-очень красиво. Идем дальше. Воздушная петелька, поворот. Опять мы здесь делаем воздушную петельку и шагаем обратно по столбикам. Раз, столбик без накида, 2, столбик без накида, 3, столбик без накида, 4, 5, 6. Воздушная петелька, поворот. Здесь будем делать в уголочке прибавки. Сюда же столбик без накида. Раз, столбик без накида, 2, столбик без накида, 3, столбик без накида, 4, столбик без накида, 5, столбик без накида. Сейчас, секундочку, аккуратненько. 5. И вот наша последняя арочка из воздушных петелек. В арочку нырнули, провязали 2 столбика без накида. Раз, 2. Видите? Ничего сложного. Воздушная петелька, поворот, воздушная петелька. И опять возвращаемся по нашим столбикам. Раз, столбик без накида. 2, столбик без накида. 3, столбик без накида. 4, столбик без накида. 5, 6, 7. Я вам здесь приложу схемку, да, вот именно на начало получается вязание. Схемка несложная, то есть вы увидите, с какой стороны идут прибавочки, да, с какой стороны будет ровный краешек. То есть внимательно посмотрите схемку, изучите, сами себя проконтролируйте. Кто не умеет вязать по схемкам, посмотрите. То есть мы уже провязали, вы уже поймете, где что отмечено, где воздушные петельки, где столбики. Договорились? Давайте внимательно посмотрите схемку, изучите. Так, пока вы изучали схемку, я провязала еще 3 рядочка. У меня получается здесь 10 столбиков без накида. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И со следующего ряда я хочу начать вторую часть узорчика. То есть будут не только столбики, да. И сюда я вам прикладываю схемку сразу же, чтобы вы увидели, какая особенность. В схемке предлагают вторую часть узорчика начать аж с 85 ряда. Я начну именно с этого ряда. Так? Вы можете провязывать вот так вот столбиками до 85 ряда. Так? Но я вам сейчас сразу же покажу вторую половинку узорчика, чтобы вы знали, как ее провязывать. Итак, для начала мы делаем 3 петельки подъема. Раз, два, 3. Поворот. Далее воздушная петелька по узорчику.
Теперь смотрите, накид. И будьте здесь внимательны. Вот получается наш первый столбик, из которого вышли 3 воздушные петельки. Вот второй столбик. Так вот мы в этот второй столбик ныряем, вытягиваем ниточку, вот так вот подтягиваем, не провязываем. Раз. Накид, сюда же опять ныряем, вытягиваем ниточку 2. Накид, сюда же ныряем 3. Накид, сюда же ныряем 4. Теперь мы все вместе провязали и обязательно зафиксировали. У нас получился вот такой пышный столбик. Далее воздушная петелька. И в столбиках мы пропускаем один столбик. В следующий столбик ныряем и провязываем точно такой же пышный столбик. Раз. Накид 2. Накид 3. Накид 4. Провязали все вместе, зафиксировали. Воздушная петелька. Опять пропускаем один столбик, в следующий столбик провязываем точно такой же пышный столбик. Раз, 2, 3, 4. Все вместе провязали, зафиксировали, воздушная петелька. Столбик один пропускаем, в следующий столбик провязываем последний пышный столбик. Раз, 2, 3, 4. Провязали, зафиксировали. Красота, красота. Воздушная петелька, один столбик пропускаем и последний столбик мы провязываем просто как обычный столбик с накидом. Оп, оп. Угу. Видите? Сравнивайте со схемкой. Далее воздушная петелька, поворот. И теперь мы все наши столбики, все наши, получается, вот арочки, да, и воздушных петелек провязываем столбиками без накида. Итак, вначале сюда же верхушку этого столбика нырнули, провязали столбик без накида. Раз. В арочку из воздушной петельки столбик без накида. 2. Далее верхушку, получается, нашего столбика пышного столбик без накида 3. В арочку столбик без накида 4. Поняли, да? В верхушку столбик без накида 5. В арочку столбик без накида 6. В верхушку столбик без накида 7. В арочку столбик без накида 8. В верхушку столбик без накида 9. Помните, да, здесь у нас была арочка, одна воздушная петелька. Столбик без накида 10. И вот у нас получается 3 петельки подъема. Так вот в третью петельку подъема провязываем 2 столбика без накида. То есть мы же должны продолжать расширять, да, наше вязание. Раз. И сюда же нырнули, провязали 2. Понятно? То есть вот один краешек у нас ровный, а один краешек у нас расширяется. Далее 3 петельки подъема. Раз, 2, 3. Поворот. Воздушная петелька по узорчику. Накид. Вот наш первый столбик. Из него вышли 3 петельки подъема. Вот наш второй столбик. Ныряем, получается, во второй столбик и провязываем пышный столбик. Раз, 2, 3, 4. Все вместе провязали, зафиксировали. И опять воздушная петелька. И давайте пройдемся до конца ряда, да, до конца ряда. Пройдемся точно так же. Один столбик пропускаем, в следующий пышный столбик. Столбик пропускаем, пышный. Пропускаем, пышный. Пропускаем, пышный. И так далее. Хорошо? Давайте. Самостоятельно у вас получится. Смотрите на схемку. Смотрите, у вас такая же красота получается. Надеюсь, что так же получается. Если все правильно сделали, то у вас пышный столбик должен быть над пышным столбиком. Итак, закончили мы ряд, получается, вот столбик с накидом. Далее точно так же возвращаемся. Воздушная петелька, поворот. И там, где столбик, провязываем столбик без накида. Там, где арочка, столбик без накида. Там, где пышный столбик, столбик без накида. Поняли, да? То есть то же самое. Там, где арочка, столбик без накида. И так далее. Шагаете до конца ряда. Так? И помните, что в конце ряда, там, где у нас были 3 петельки подъема, в третью петельку вы провязываете 2 столбика. Давайте, схемка перед вами, контролируйте. Так, смотрите. Надеюсь, у вас также получилось. Краешек здесь ровный, справа, слева расширяется. И помните, да, вот мы в арочку провязали столбик без накида, и в последние 3 петельки, в третью петельку 2 столбика без накида. Идем дальше. Опять провязываем 3 воздушные петельки. Раз, 2,
3, поворот, воздушная петелька по узорчику, накид. Опять вот наш первый столбик, мы из него сделали 3 петельки подъема. Вот наш второй столбик, мы в него провязываем пышный столбик. Мы уже знаем, да? 1, 2, 3, 4. Все вместе провязали, зафиксировали. Воздушная петелька. И опять точно так же пропускаем один столбик и в следующий провязываем пышный столбик. Если вы все делаете правильно, нигде не ошиблись, не провязали ни лишнего столбика, либо наоборот не досчитали столбика, то у вас получается пышные столбики будут один над другим. Видите? То есть вот они, один над другим. Опять столбик пропускаете, следующий пышный. Пропустили, пышный, пропустили, пышный. До конца ряда сами справитесь? Я думаю, что справитесь. Давайте самостоятельно до конца ряда. И в конце ряда я вас встречаю. Давайте. Так, смотрите. Такая же красота. Видите, четко. Все пышные столбики находятся друг над дружкой. Идем дальше. Закончили мы ряд просто обычным столбиком с накидом. Воздушная петелька, поворот. В этот же столбик мы провязываем столбик без накида. Так. В арочку опять столбик без накида. В пышный столбик столбик без накида. Поняли, да? В арочку опять столбик без накида. Давайте самостоятельно до конца ряда не забываем, что в конце ряда у нас здесь есть арочка. Так? Мы в нее провязываем столбик без накида. И потом в 3 петельки подъема, вот в третью петельку провязываем еще 2 столбика без накида. Помните, да? Схемка перед вами. Смотрите, контролируйте. Встречаемся в конце ряда. Так, смотрите, вот провязали до конца ряда. Все ровненько, аккуратненько. Правый краешек у нас ровненький, да? Левый у нас расширяется. Как мы закончили ряд. То есть вот в арочку провязали столбик без накида. И в третью петельку подъема провязали 2 столбика без накида. Все четко по схеме. Дальше, смотрите, я хочу на данном этапе вас оставить. Посмотрите на схемку. На схемке предлагают дальше вязать столбики без накида. Вы можете продолжать вязать пышные столбики. Вы можете вязать столбики без накида сколько угодно рядов. Можете 3, можете 5, можете 25, да? А потом опять сделайте пышные столбики. Либо вы сейчас можете пышные столбики продолжить, еще провязать, может быть, пару рядочков, 3, там 7, 10, как хотите. А потом сменить опять на обычные столбики без накида. То есть дальше я предлагаю вам подключить просто вашу фантазию. Вы можете менять цвета, у вас могут быть полосочки разные, да. Вы можете менять пышные столбики, возможно, у вас будут разными цветами. То есть тут уже как ваша дизайнерская задумка решит. Понятно? То есть принцип узорчика понятен. Чередуете столбики, так. Поняли, да, как мы здесь увеличиваем наши ряды? И точно так же, как увеличиваем здесь ряды. Все понятно? Все понятно. Я оставляю вас. Дальше вы провязываете самостоятельно. Встретимся через несколько рядочков. Я покажу, так скажем, свою версию, да? А вы можете провязывать свою версию. Все, встречаемся через несколько рядочков. Давайте. Так, смотрите, вот я провязала несколько рядочков. Вот такая у меня первоначальная красота. Обычные столбики без накида мы с вами провязали вместе. Затем получается вот такие вот 3 ряда пышных столбиков, да. Потом опять обычные столбики. И дальше, смотрите, я решила, что сделать как. Тут у меня 3 ряда идут пышных столбиков. 1, 2, 3, да. Ну, провязываем столбики пышные, потом обычными столбиками возвращаемся. Столбики, обычные, обычные. Здесь я решила сделать так 4 раза. 1, 2, 3, 4. Опять обычные столбики. Видите? Здесь я уже решила сделать больше. 1, 2, 3, 4, 5. Потом опять обычные столбики. То есть как бы каждый раз чуть-чуть пошире делать, да, и, ну, наверное, будет интересно, красиво. Один краешек у меня идет ровный, один краешек у меня, видите, идет, увеличивается. То есть вот сколько я провязала, вот сколько у меня еще осталось, да. Получается, я все время, когда бактусы вязала, я брала 8 таких вот моточков. В силу того, что пышные столбики кушают много пряжи, вы знаете, да? Вот. То, естественно, я думаю, что в данном случае бактус будет состоять из 10 моточков. Угу. Когда я свяжу бактус, покажу в полном размере, измерю, скажу, сколько у меня моточков ушло, какого размера, я это вам оповещу в сообществе, а также в Инстаграме, в Телеграме. Договорились? Вот. А пока вот такая вот картина. Показать вам первоначально, что по итогу получается. Вот вы можете брать тоже секционную пряжу, можете брать обычную пряжу, можете разные рядочки, да, например, обычные столбики одним, получается, цветом
пышные столбики другим цветом. На ваше усмотрение. Вы большие дизайнеры, как хотите, так и делайте. Вы можете делать меньше пышных столбиков, больше обычных столбиков. То есть тоже на ваше усмотрение. Вот такая красота. Как вам? Получается у нас двусторонний узорчик, видите? Выбираете сторону, какая вам больше нравится, такая у вас будет лицевая. Угу. Несложно? Согласитесь, вообще не сложно. Такой, скажем, бактус-отдыхалочка. И он, получается, видите, у вас будет расти. Вот, от узкой части все шире и шире и шире и шире. Это не шаль, он дальше обратно не будет сужаться. Он все будет шире и шире и шире. И когда будете одевать его на шею, он будет так асимметрично у вас находиться. Очень будет красиво. Очень-очень-очень. Обязательно попробуйте. И не забудьте заглянуть в плейлисты у меня на канале «Бактусы» крючком. Там тоже очень много интересных идеек. Возможно, что-то вам понравится. Надеюсь, сегодняшнее видео вам понравилось. Не забывайте ставить лайки. Обязательно подписывайтесь на канал, кто еще этого не сделал. Впереди много новинок. Нажимайте на колокольчик, чтобы новинки не пропустить. Вам будут приходить уведомления. Делитесь с друзьями, с подружками в соцсетях. Сохраняйте себе в плейлисты. Вяжите с удовольствием. Всем ровных петелек. Пока-пока.